Олено, яку роботу проводить ваша організація? Чим саме ви займаєтесь? Як проявляється волонтерство? Так, ви знаєте, наша організація состоїть із волонтерів. Імеється в виду, що ми благотворительно займаємося той роботою е, допомогою животним і лозунг, який ми реализовываем в нашей деятельности. Вместе делаем мир добрее. Мы называемся организация «Вместе». И задача у нас стоит помогать животным, но вместе с этим часто приходится людям помогать. Потому что в нашу организацию звонят не кошки и собаки, а звонят люди и просят помощи с их питомцами. Либо люди, которые нашли бездомное животное. Мы оказываем консультационную помощь. У нас договоры с ветеринарными клиниками на льготную стерилизацию животных для малообеспеченных граждан. Мы еще находим возможности подключить Средства граждан, которые могут выделить эти средства. К сожалению, не финансируется эта благотворительная деятельность, и неравнодушные граждане выделяют средства. Сегодня есть возможность стерилизовать животных для малоимущих граждан, которые не могут себе позволить. Рыночная цена стерилизации кошки и собаки очень высокая, кошки в среднем 400 гривен. Собаки это 700, стерилизация с передержкой. Мы нашли возможность для малоимущих граждан оказывать такую помощь. И далее случаи, которые часто возникают, так называемые ЧП. Нам очень много людей звонит. Вы знаете, и мы всегда им говорим, а что вы можете сделать? Мы можем... Решить проблему только если мы вместе. Кто-то говорит, я могу вот транспортом. Сегодня Джима отозвалась женщина привезти с передержки сюда, которая вышла на форум и сказала, я могу помогать с транспортом. И позвонила, она не отказала. Спасибо ей огромное. Точно так же стань нашим помощником на э, сайте ZooHelp, ZooHelp.org. И далее, пожалуйста, какую помощь могут оказать люди. В данном случае очень важно, потому что это объединяет людей. Сделал доброе дело. Люди э, знакомятся, потом поддерживают дружеские отношения, и качество жизни, знаете, становится намного выше, потому что комфортно жить, когда тебя понимают, комфортно, когда у тебя есть единомышленники, комфортно, когда есть друзья. И вот через помощь животным люди очень много друзей находят, и они не одиноки, они не одиноки в своей любви к животным и в решении многих проблем, потому что параллельно решаются еще проблемы человеческие. Ну, когда есть друзья, проблемы все легко решаются. Вот поэтому наша деятельность направлена на то, чтобы люди были толерантными, более терпимыми и отзывчивыми. И в данном случае мы еще проводим уроки доброты в школах, в интернатах. Это возможно, если будет такая возможность, можно снять от уроки доброты, которые мы проводим. Вы знаете, дети с удовольствием отзываются в интернатах на базе библиотеки Короленко. Далее в школах и приводим животных дрессированных. А вы знаете, когда еще это интернатовские детки, они просто в восторге. У них настолько комфортное сразу ощущение семьи возникает, потому что они тискают этих и кошек, и собак. То есть мы стараемся работать с людьми для того, чтобы и животным помочь, и действительно улучшить, еще раз повторю, качество жизни, комфорт в нашем городе, городе Харькове. Мы областная общественная организация. Без домовки остаются животные с породой без? Вы знаете, да и беспородные, породные собаки. Очень много породных, потерявшихся собак. Им нужна помощь. И мы договариваемся, находятся волонтеры, которые их берут на передержки. И у нас на сайте есть потерянные, найденные животные. Благодаря интернет-ресурсу животные находят своих хозяев. Вы знаете, я занимаюсь помощью животным более 10 лет. Вы не представляете, как раньше было сложно, когда вот интернета не было. Более того, еще не, было, не были люди объединены для помощи животным. Проблема была при строить, потому что ну, газетные объявления и все. А сейчас интернет с фотографиями, с информацией увеличивает возможность решения многих проблем, в том числе и для животных. В общем, животные тоже приветствуют интернет, современные технологии. И, в общем, я думаю, что мы будем продвигаться, если люди будут отзываться, выходить на сайты, вот такие зоозащитные, благотворительные, и вместе мы сможем решать многие проблемы. Алена, чи дополмагают, например, ваши друзям у вашей волонтерской деятельности? Ну, у меня главный помощник это, конечно, мальчик, с которым я живу. Он, конечно, был сначала очень в шоке, но сейчас привык втянулся и помогает мне и на акции их вывозить, и даже, и, собственно, и подбирать их тоже помогает, потому что пройти мимо не может никто. Нормальный человек никогда не пройдет мимо. Вы знаете, меня очень, вот до сих пор я помню, мы пристраивали на акции «Найди друга» в саду Шевченко котика. Я когда увидела, котик в очень красивой шубке был. Вы знаете, если можно сказать, Алена, когда Алена сказала, что это Александр шил шубку для кошки, чтобы она не мерзла. Понимаете, настолько трогательно. И я думаю, что это воспитательный момент для всех. Знаете, и такую доброту, которую мужчины могут проявлять по отношению к животным, ну о многом говорит. Это очень приятно. Поэтому вот видите, как втянулся. Ксению, что понравится вам нести благо таким чином, волонтерской деятельностью? Да, я думаю, что самое большое, что я сейчас могу делать для животных, это помогать волонтерством, помогать на акциях, пристраивать животных. Я, конечно, стараюсь сделать для них еще больше, но сейчас я... Ну, в общем, даже не горда, что могу, имею такую возможность помочь. Алена, насколько бывает складно найти творение нового господаря? Ну, на самом деле, все в первую очередь, конечно, смотрят на внешность животного. То есть кому-то они иногда бывают некрасивые. И животные, которые уже подобраны были от года, начиная с возраста, то есть в зависимости от возраста. Это тоже проблемно. Но в любом случае находятся, на каждый товар есть свой покупатель. Поэтому все животные имеют шанс найти своих хозяев. Но иногда, конечно, задерживаются подольше. Но все равно мы их никуда не деваем. Мы их кормим, греем и ухаживаем за ними. Некоторые остаются потом, собственно, нашими уже. А кто что... зараз живет у вас дома? У меня сейчас моя кошка Муся, которая тоже была подобрана в метро. И маленький котик на передержке. Ксения, а у вас? У меня сейчас дома живет наша кошка родная. Мы ее приобрели у других хозяев. А также декоративное животное, морская свинка. Насколько проблема тварин, с не имеют своей домівки, сегодня важлива и актуальна? Знаете, да, эта проблема очень актуальна, потому что в городе Харькове никогда не было приютов. Сейчас создан только центр содержания животных. Он временно содержит животных. Поэтому сегодня, поверьте, проблема порождается каждым человеком, который содержит животное. И не помешает еще один призыв. Люди, пожалуйста, не размножайте кошек и собак. Бесконтрольное размножение в законе о защите животных от жестокого обращения расценивается как жестокое обращение. Сегодня нужно контролировать эту рождаемость, и поэтому проблему решать не за один год. Сегодня нужно подходить прежде всего ответственно к владельцам содержащих животных. И в данном случае заниматься пропагандистской работой. Много люди не знают. Ставить на государственный уровень информационно-пропагандистскую работу, создавать приюты в том числе для животных, у которых есть шанс найти хозяина, решать проблему воздействия на причину, причину большого количества животных. Много животных, естественно, их много на улицах, без домов, без укрытия. Это страдания для животных и проблема для людей. Йо нужно рішати воздійствує на причину работая з людьми, работая з чоловіком і создавая условия для решения этой проблеми. На жаль, наш ефірний час закінчується. Я вам дякую. Я сподіваюся, що Джеймс завдяки нашій програмі, обов'язково знайде нових господарів. Я вам еще раз дякую и надеюсь, что ваши волонтерские ряды будут пополниваться. Спасибо вам. И от имени Джима тоже. Он не ожидал, что ему так повезет сегодня. Он найдет обязательно хозяина. Харьковчане, отзовитесь, пожалуйста. Нужен надежный хозяин для этой собаки. Лучше предпочтительнее проживание в частном секторе собаки. Пожалуйста. А я хочу звернутися до нашої молоді. Пам'ятайте, чим більше добрих справ на вашому рахунку, тим більше щастя у ваших серцях. Тож проявляйте своє добро, хоча б на цьому тижні, коли увесь світ святкує День доброти. Програма Молодіжний портал продовжується. Залишайтеся з нами. Безработный и почти бесплотный Отрешиться ты решил от внешнего мира Медитируешь на черно-белые дыры На стене нарисованный чаем Ты зашили просто-напросто набор из линий пятен Композиции сна, смысл непонятен в детстве ты любил смотреть на небо Помнишь, ты любил смотреть И бежать со всех сил Кричать со всех сил, помнишь, ты летел, Ты почти летел. Ты перспективный, прогрессивный, инициативный утра до ночи занят очень важными делами Ордерами, договорами, переговорами с директорами Есть машина и дом на ривьере Только там уже четыре года проживает твой приятель Композиции из нас смысл непонятен в детстве Ты любил смотреть на небо, помнишь? Ты любил смотреть и бежать со всех сил Кричать со всех сил, помнишь ты? Почти лица? А может, ты пожарный программист или работник ЗАГСа делаешь свое дело, получаешь свои баксы, сам не знает для чего. Ты просто ходишь на работу, засыпаешь в понедельник, просыпаешься в субботу. Ой! как не хочется утром вставать и так День за днем, год за годом на автомате Композиции из нас смысл непонятен а в детстве Ты любил смотреть на небо Помнишь, ты любил смотреть И бежать со всех сил Кричать со всех сил Помнишь, ты летел Ты почти летел Програми Молодіжний портал Мотиватори ми нагадуємо вам про важливі речі, тому обов'язково беріть собі на замітку. Світ занадто гарний, щоб не помічати його. Люди, яких важко полюбити, якраз найбільше потребують любові. потрібна лише крапля сміливості, щоб змінити все своє життя. Настав час прощатися. Вмикайтеся в молодіжну телетусовку на каналі ОТБ. Дивіться програму Молодіжний портал в час середи о 16.30. Ви знаєте, з нами завжди цікаво! Па-па!